Сегодня на планете есть одна большая у всех проблема. С каждым годом, с приходом технических прогрессов к нам, мы начинаем, вернее, мы заканчиваем двигаться, мы меньше двигаемся. И отсюда появляется лишний вес. Эта же проблема, будучи еще в армии, коснулась и меня. Лишний вес мешал мне работать, жить. И в какой-то момент я решил вспомнить детство, сесть на велосипед. Я читал, что это помогает сбросить вес. В 2003 году я купил первый велосипед. Тогда я думал, что за баснословные деньги. Этот велосипед, не понимаю, почему я его купил, он был очень сильно универсальный. Вот. Начал кататься и со 123 килограмм мой вес сбросился до 90. Вспоминая об армии, вспоминая о прошедших годах службы в армии, постоянно весной я ездил на могилу к своему другу в город Артем на машине 6 апреля возложить цветы, вспомнить все, как было. А вот в 2005 году я решил это сделать на велосипеде. Причем я знал, что я уже не вернусь оттуда, поэтому я попросил за мной туда приехать, семью. И я доехал на горном велосипеде туда. Это был большой подвиг для меня, эти 80 километров на горном велосипеде проехать. Возложил цветы, подождал, пока за мной приедут. На следующий год я решил, что почему бы, причем решил это буквально перед самой датой, перед самым 6 апреля, почему бы не позвать моих друзей, с которыми я уже в то время начал соревноваться, участвовать в соревнованиях. Марамчин Александр и еще 4 человека. Один из них уссуриец, сейчас он, правда, уже не в Уссурийске живет. И мы при поддержке микроавтобуса одного из родителей, мы впятером доехали до города Артема, возложили цветы, сделали общую фотографию. Ну, это был такой первый пробег, уже групповой. — 2010 год был для меня переломным, потому что я закончил службу в армии, и те люди, которые помогали мне организовывать это мероприятие, у нас пути немножко разошлись. И приходилось искать новые варианты помощи в организации. И вот в 2010 году жизнь меня свела с Александром Петровичем Сидоренко. Помню хорошо эту встречу, это был наш любимый мастер Джим, который, кстати, тоже иногда выступает партнером в этом мероприятии. Познакомились, он оказался спортивным человеком, очень сильно связанным с спортом, с велосипедом. Наши интересы очень сильно совпали. Мы в 2011 году провели первый пробег совместными усилиями. Аудитория этого мероприятия значительно изменилась. Вот этот самый 2010-2011 год стал переломным еще в том плане, что в 2011 году, 19 июня, была зарегистрирована в Минюсте официально Федерация велоспорта Уссурийского городского округа, которой в этом году как раз исполнилось 5 лет. Кстати, география участников постоянно расширяется, приверженцев определенных велодисциплин. В этом году, допустим, всю дистанцию прошла
девочка на абсолютно неприспособленном велосипеде для этих целей, так называемом BMX. Я понимаю, насколько это сложно на одной передаче с 20-дюймовыми колесами преодолеть эти все подъемы, а перепад высот на всей дистанции, ну вернее набор вертикальной высоты составляет под 900 метров. Ну, это большой перепад. С нашей уссурийской земли сотни юношей были призваны в Афганистан, республики Северного Кавказа и другие горячие точки. Я благодарен организаторам этого мероприятия за идею проведения в таком формате, когда любители велосипедного спорта разных возрастов со всего края совершают марш-бросок протяженностью 80 километров. Дальше что? Изменен был в этом году маршрут немножечко. Мы проехали вот именно здесь, мимо Радужного, нашего партнера генерального, можно сказать, этого мероприятия, мимо Газпрома, тоже нашего партнера. В этом году они нам предоставили 2 больших комфортабельных своих автобуса. По маршруту был предусмотрен пункт питания, где все могли покушать, попить чай. Чай от Суворовского училища, хлеб, естественно, от Нивы хлеб, сыр от Фреша нашего 25. Есть точки определенные, где мы останавливаемся и собираемся, как говорится, в кучку, потому что очень сильно растягивается. У всех участников разный уровень подготовки, особенно после зимы. Мы останавливаемся, чтобы скучиться, чтобы опять же не мешать сильно движению по федеральной трассе. В городе Артеме мини-гонка на время в гору. 8% подъем, 900-метровый, не совсем это километр, где традиционно уже, наверное, около 5 лет разыгрываются призы от наших партнеров. Конечно, выиграл Алексей Чахлов, потому что он уже к этому времени успел посетить несколько гонок за рубежом, имел определенный накат, имел абсолютно приспособленный к этому подъему велосипед. Ну а дальше нас встретил, кстати, впервые в этом году нас встретил глава Артемовского городского округа. Мы вместе возложили цветы. Не забыли мы про воинов-афганцев, которые там похоронены тоже на Артемовском кладбище, Шевелевском кладбище. Дальше был традиционный пирог, который нам предоставила Нива хлеб, вкусный очень. Мы его режем на мелкие кусочки и делим среди всех участников. И традиционная фотография.